проснулась до зари, так заныла болью рана от того, что ты вдали. Заварю себе я чаю, раз не спится, посижу. Может быть, зарю встречая, свою рану приглушу. Ничего не забываю, видно, нет тому конца. Все сильнее ощущаю узы брачного венца. И от этого не спится, вновь борюсь я с тишиной. Улетели стаи птиц, унося с собой покой. Я сегодня встала рано, пробудилась от тоски, и души тобою рваной вновь сшиваю я куски. Следующая песня с названием «Уже не болею» на слова Лилии Юшковой. Не болеешь ты мной, ну и я не болею. Отпылала заря, и закат потускнел, и при встрече с тобой я уже не краснея торопливо скажу: извини, много дел, и при встрече с тобой я уже не краснея торопливо скажу: извини, много дел. Плакать мне ни к чему на пустом пепелище, где в остылой золе не найти уголек. Об ушедшей любви ветер горестно свищет, и полынью зарос наших встреч уголок. И полынью зарос наших встреч уголок. Ты поверишь в мое безразличие, знаю, облегченно вздохнешь. Все забылось, прошло, не поняв, как искусное чувство скрываю, как при встрече с тобой сердце болью мне жгло. Плакать мне ни к чему на пустом пепелище, где в остылой золе не найти уголек. Об ушедшей любви ветер горестно свищет, и полынью зарос наших встреч уголок. Только память хранит все свидания наши. Будь счастливым всегда, пусть хранит тебя Бог. Не жали, не кляни день ушедший, вчерашний, ведь былое назад не шагнет на порог. Не жали, не кляни день ушедший, вчерашний, ведь былое назад не шагнет на порог. Можно я для
для себя сделаю 5-минутную паузу, а пока выступит Зверовщиков Александр. Так, ну, меня сюда пригласили как гостя специального назначения, поэтому я постараюсь заполнить паузу. Правда, вот с настроением, наверное, немножко у меня по-другому. Я сейчас попробую. У меня немножко другой репертуар, очень серьезное гендерное отличие от того, что поет Валя. Валя, она поет женские песни в их экстремальном выражении. Ну, у меня немножко другое. Мы вообще часто путешествуем по России. Соответственно, песни у нас немножечко о другом. Вот представьте, длительный поход и вечером в избушке охотник, привал. Ну, просто привал. Три стопки флягов, не бутылка, в окно морозный суховей бросает снег осин, горит в печи, что ж, налей. Поговорим о той дороге, что молча ждет нас за дверьми. Пройти ее удел немногих, пройдем, обручик возьми. В полях мороз, ветер сильный, гнет одинокий ствол сосны, а в рощах мудрые осиные ждут возрождения весны. Не о шматье, о снаряжении идет неспешный разговор, что снег не держит, к сожалению, что надо подточить топор. В полях мороз, ветер сильный, гнет одинокий ствол сосны, а в рощах мумии осиные ждут возрождения весны. А завтра километры снова, в которых часто жизнь и суть, где ценится, увы, не слово, а пройденный до цели путь. В полях мороз, ветер сильный, гнет одинокий ствол сосны, а в рощах мумии осины ждут возрождения весны. Ждут возрождения весны. Ждут возрождения весны. В общем, какая такая тематика. Но на самом деле писать стихи-то оно тяжеловато, поэтому я тоже использую классиков. Вот один из классиков. В полях далеко от усадьбы зимует просеной мед. Там табунятся волчьи свадьбы, там клочья шерсти помет. Воловьи ребра у дороги торчат снегу и спал на них
Сапсан, стервятник, космоногий, готовый взвиться каждый миг. Я застрелил его, а это грозит бедой. И вот ко мне стал гость ходить, он до рассвета в круг дома бродит при луне. Я не видал его, я слышал лишь хруст шагов, но спать не умочь. На третью ночь я в поле вышел, о, как была печальная ночь. Когтистый след в снегу глубоком, в глухие степи вез гумна, на небе блистом и высоком плыла холодная луна. По небесам в туманной мути сиял лунный лик нырял, и серебристым блеском ртути всюду по месту озарял. Кто был он, этот полуночный, незримый гость, откуда он ко мне приходит в час урочный через сугробный балкон? Или он узнал, что я тоскую, что я один в дверь ко мне? Лишь снег да эхо ночь немую стучат из сада при луне. Луна искрилась и мерцала, луна ныряла сквозь туман, и скрылся снег, и мне казалось, что на снегу сидит Сапсан. Морозный иней, как алмазы, мерцал на нем, а он дремал, седой забастый, круглоглазый, и в крылья голову ужимал. И был он страшен, непонятен, таинствен, как этот берег туманной мглы и светлых пятен, порой озревших снег, как воплотившаяся сила той воли, что в полночный час нас страхом с ним соединила и сделала врагами нас. Ну, на самом деле, я думаю, что такого настроения нам Валя еще даст. Я немножко спою в другом ключе. Так получилось, что у меня знакомые рокеры. Это немножко другая субкультура. Я сам мотоциклист. И поэтому мне пришлось однажды сработать под заказ вот такую песню. Все давно уже было, и не раз, и не два. Те же мысли, поступки, ритмы, рифмы, слова. Так зачем в пальцах камень, но взгляде вопрос? Со стекляшками звезд мы идем по трясине, изгнили былого, то опору найдем, но провалимся в грязь.
Спасибо. Саша, а что у нас там с Валей? Где она там как? Она скоро будет. Мы должны как заполнить. Запомнил. Ну, у меня вот примерно в таком темпе есть еще вещь. Написана вещь вот на стихи Ларисы Ивановны Яшиной. Вот. Писалась в состоянии тяжелого алкогольного опьянения. Конечно, шучу. Я равнодушно отношусь к алкоголю. Вот. Но песня как бы претендует на звание застольной. Дай, пожалуйста. То ли это верно, то ли врут для смеха, каждому цистерну выделяют сверху. Черпни скорей, давай налей, в цистерне притаился змей. Налей смелей, да пей скорей, чем змей сильней, тем веселей. Я ж свою цистерну, с позволения Бога, водку эту скверну растяну надолго. А ну смелей, давай налей, в цистерне притаился змей. Налей смелей, да пей скорей, чем змей сильней, тем веселей. А еще явление, говорят, бывает, мол, оно давление каждый раз сбивает. Этому, конечно, запросто не верю. Пью ее сердечную и давление мерю. А ну скорей, давай налей, в цистерне притаился змей. Налей смелей, да пей скорей, чем змей сильней, да веселей. А коль повысит, не прощу, я кружку сверху наплещу, глотком полбанки поглощу, но этого не допущу. Это не важно. Меня вдохновили ваши стихи, а я так чисто, так накорябал. Валь, как ты? Еще одно, хорошо. Ну, чтобы так переход поплавнее был. Был такой у нас Косминский поэт, да? Космин, да, Космин. Ну вот, попытка поработать на его стихи. Встань, солдат, из-под березы, встань, солдат, из-под ракеты, здесь с груди военной прозой отшлифованные плиты, опровергни похоронку. Было и не раз такое, и в родимую сторонку. Возвращайся с поля боя, по окопам в пашню рытым, по траншеям краем леса, поднимая как магнитом всех друзей, в них есть железо. Дела расходятся, как створки, разгибает твою спину, отряхая с гимнастерки плах и плин, черви и глину, и встает с друзьями рядом, и идет походным маршем по селеньям и посадам, к матерям
нам и семьям нашим расчехляются знамена. Зрятся масхалаты непорочно, поименно. Возвращаются солдаты от погибельной высотки, из-под стеллы обелиска, с линии прямой наводки, пика подвига и риска, с поля боя, поля муки, в гаре, в копоти, как черти, не по правилам науки, вопреки законам смерти, с тех полей, где ходит память, не понесшая утраты, там, стряхнув шинелей заметь, возвращаются солдаты с поля боя, поля муки, в гаре, в копоти, как черти, не по правилам науки, вопреки законам смерти. Давайте еще поаплодируем Александру за поддержку. Пожалуйста, Валентина, занимай свой трон. Прежде чем начинать исполнять свою роль Яндекса, отвечать на все вопросы в смысле, я хочу, чтобы мы поприветствовали наши почетные гости. Это, во-первых, Лариса Ивановна Ящина, Лидия Ивановна Терухина, Нина Александровна Щеменкова, Виктор Васильевич Гвоздев. А почему я останавливаюсь именно на эти четверо? Потому что у Валентина есть песни на стихи этих песенских авторов. На права ведущего и автора проекта я позволю себе задавать Валентину первый вопрос. Исходя из чего, из каких критериев ты выбираешь авторов, чтобы сочинять на их произведения песни? Имеет ли значение гендерное различие, когда ты выбираешь песню? Пожалуйста. Отвечаю. Вообще, когда я выбираю текст для музыки, чтобы написать какую-то песню, я должна этот текст прожить сама. Вот. И то, что трогает мою душу, на то, что откликается мое сердце, эти стихи становятся песнями. Наверное, так. Хорошо. Ну, я, собственно, сейчас тот же вопрос в другом виде хочу задавать авторам. Ну, я надеюсь, что, дорогие дамы, не обидитесь, если я начну с мужчины. Виктор Васильевич, как произошло вот процесс сотрудничества с Валентином? Коротко расскажите нам, пожалуйста. Ну, если коротко, мы до нашего сотрудничества не были знакомы, а потом оказалось, что мы очень хорошо знакомы, потому что мы с одного места, она мой земляк, я ее земляк, мы вместе с Земличным, ее дедушка, я его знал, он был руководителем хора, он гораздо старше меня, и я мальчиком в этом хоре пел. И потом вот так все, да? И так получилось, что мы познакомились, и мы сделали не одну работу, а, по-моему, две, да, Ваня? Ну, да. Нет, 3 песни точно Да, есть у нас с вами общие. есть. Вот, и сотрудничаем, потом разговаривали, я приезжал в Земельщину, в общем, мои знакомые все ее знают, ее знакомые знают меня, очень приятно. Спасибо. Ясно. Лидия Ивановна, пожалуйста. Ну, на тот же вопрос. Меня всегда вообще-то удивляют люди, которые пишут музыку на стихи людей, которые пишут стихи.
Я никогда не считала себя музыкально как-то... Стихи свои не считала музыкальными вообще. Я думала, я художник, и мои стихи, они вот больше связаны с живописью. И однажды, это уже было давно, Вера Александровна Фегина пришла ко мне на работу и говорит: я хочу на ваши слова написать песню. И я ей стала предлагать один там вариант, другой стихи. Она говорит: нет, нет, нет. И потом она вдруг взяла и выбрала ту песню, на которую она написала музыку, и до сих пор ее исполняет. Поэтому меня очень удивляет, что не то, что считает автор, часто нравится музыканту. С Валентиной мы вот тут у вас познакомились. В общем, мы с ней, может, даже родня. Одна из ее фамилий Архарова. А у меня предки тоже были Архаровы. Это очень любопытно, мы с ней на эту тему тоже как-то говорили. Познакомились здесь, потом она прочитала мои стихи и выбрала, по-моему, тоже 2 песни. Написала вот то, что ей захотелось. Я думаю, что это право музыканта выбрать текст, на который он напишет стихи. Вот и все. Понятно. А вот, Лариса Ивановна, для вас это особый случай. Я знаю, что, наверное, вы одна из авторов, на стихи которые у Валентина очень много песен. Я слышал, что даже можно было делать целый альбом. Это так? Мы с Валей познакомились очень давно, когда она, ей лет, наверное, 15-16 было. Я приезжала с Лермонтовской библиотекой на встречи часто. Ну, я вообще часто бывала в Деметчино. Вот. И она была на этой встрече. Я ее первый раз увидела. А потом, когда вот я собирала свой 2-томник о губернии, мы с ней встретились. Она мне звалась в стихи.ру, в сайте. Вот. И я попросила ее стихи о Земечине, она мне прислала. А потом она меня тоже очень удивила. Однажды она мне в почте прислала, говорит: Лариса Ивановна, вы не будете обижаться, я написала на ваши стихи песню. И эта песня меня поразила. Мой любимый человек сделал видеофильм. И с этого началась у меня, как говорится, новая тропа. Мои все стихи, которые стали песнями и которые уже исполнялись, они стали видеофильмами. Так что у меня теперь 50 примерно песен фильмов. Вот. И Валина, это было начало. Вот это, что на экране. На это стихотворение я удивилась тоже, что его можно было запеть. Я его считала очень, так, средненьким, сереньким. Оно было написано непридуманно, а рассказали мне. Кстати, как вот песня Саши, которая это, я анекдот превратила в стихи. Все, как один перешел к врачу и говорит: правда говорят, что водка давление снимает? Она говорит: да, сначала снимает, потом повышает. Он говорит: я этого не допущу. Мне этот хохмочка понравился, так как у меня очень мало юмористических, ироничных стихов. Вот я из нее сделала, Саша из нее песню сделала. Вот, а Ванечке я очень благодарна за вот эту песню. Мы, правда, выстрелов очень много в интернете. Мы с ней решили его переименовать на «Глубокий снег». Мне бы хотелось, конечно, чтобы она прозвучала. Ну, это, надеюсь, просто. Я сейчас, да, очень любопытная кружка. Ну, во всяком случае, она меня нашла, а не я ездила ее искать. Ну вот как раз сейчас хочу об этом спросить. Я сейчас задам два, вернее, провокационных вопросов. Но согласитесь, все-таки Лариса Ивановна человек знаменитый. Да? В Пензенской области, в России. Скажи честно, нет, это так. Скажи честно, не поэтому ли ее стихи тебя заинтересовали? Это первый вопрос к тебе. А вопрос еще к Ларисе Ивановна. А Валентина, в кавычках, просто сейчас другое слово мне в голову не приходит, не совращает ваши стихи? Пожалуйста. В кавычках. Ее другие совращают, она мои стихи не совращает. Пожалуйста. Она попадает очень точно. Очень.
А иногда у меня совершенно другая мелодия в голове, а она так преподнесет, что я считаю, что она намного точнее сделала. Ну, Она молодец. Я отвечаю? да. Ну, если бы даже кто-то другой написал вот такие вот стихи, как «Выстрел», «Глубокий снег», ну, возможно, они тоже могли бы лечь на музыку, но, ну, не знаю, я вот как-то сама еще, когда была школьницей, вот Лариса Ивановна правильно подметила, я приходила вот в нашу районную библиотеку в Земечино, когда вот вы приезжали. Ну, мы как-то вот так вот пересекались. А потом я вот сделала такой сюрприз, что ли. Так, один еще любимый твой автор – это Нина Александровна. Да. Вот, пожалуйста, расскажите. Понимаете, я вот слушаю, почти история, все похоже друг на друга. А вот как у вас происходило сотрудничество с Валей? У меня это произошло тоже чисто случайно. Некоторые думают, что мы специально ездили за песнями к Вале. Это неправда. Валя подтвердит, при всех говорит. Да. Это получилось так. Когда был фестиваль, конкурс «Романса», «Романс», да, «Романс». Валентина, когда заняла 2-е место у вас здесь. А это Да, это здесь, фестиваль, да, ага. да. И я подарила ей книжечку «Ракушки». И там оказалось стихотворение «Мой оберег». И это стихотворение ее затронуло. Я вообще удивилась, она мне пишет письмо. Нина Александровна, вы на меня не обидитесь, я на ваши стихи написала песню. Пожалуйста, послушайте ее, я кинула вам, это у меня в статусе на Одноклассниках. Я когда открыла, я вообще удивилась, потому что я вообще забыла про это стихотворение, я просто не помнила его. Но она мне как бы напомнила, я когда слушала,